В доме были, спали, прилетела, посыпала штукатурка на голову, стекла повылетали. Ну, хапанули ребенка и выбежали на улицу. Первый прилет прямо был в комнату над нашей комнатой тоже, прямо в нихнюю комнату. И мы не слышали, чтобы они кричали, мы только слышали собака, что Скавулила. но брат хотел подняться туда, но там уже горело, и он не мог даже к дверям подойти. И говоря уже, а, ну, а в квартиру тем более, квартира же закрыта. Ну и брат заходил туда, смотрел, ну как, нашу, и через нашу на ну, стенку потолок обвалился. Видно, что на кровати кто-то лежит, обгоревший. Кто? Разобрать невозможно. Они собирались уехать на дачу. И почему-то не уехали. Они в основном рано весной ранее уезжают и до, почти до зимы на даче. Собирались, собирались и не успели. Да их двое муж жена и собака. Нас никого не пускают. Ну, третий этаж горел, третий этаж. Значит, там все заливали. У нас все окна выбиты, значит, у нас просто, наверное, залито все водой. Она нас пока еще не пускает, пока там идут эти работы. Где я была? На 12 этаже в своей квартире, в спальне. Как раз самый большой вот, вот это этот. Все то, что было, все пронесло через меня. Слава богу, не задело. Так разбито все. Квартира полностью разбита. Разбита мебель, разбиты зеркала. Окна поразбиты, вы, вы вылетели вместе с мясом все вылетело. Шторы, занавес все это. Выбух прошел, все развалилось, все раз это, дым, вот, вот этот шум прошел. И лишь только потом в шоке вышла с одной комнаты, прошла все вот это по стеклу босыми ногами. Прямо шоке была. Раненые у нас в доме были. Несколько человек забрала скорая. Больше всего пострадал мужчина 16 этажа. Он реально пострадал, на него там балка какая-то упала, и вот это и... Были ранены. Соседи мои с 13 это же девочка пораненная, мальчик и тоже ранен. Так что люди пострадали. Я спала, дитина у себя в, в комнате была. И тут она меня будет, говорит, мамочка, сейчас, сейчас что-то будет. И я говорю, бежи в коридор. И я вскакую именно мне окна за спиной уже летят, зарево окна и все. И брата машины нет. А мы сами переселенцы. Ну, мы еще в 14-м приехали. От одного бежали, вагитная он дочь родила, и теперь, чтобы она посмотрела на второе. И брата машины нет. И никто и вряд ли поможет, а это единственная кормилица была. Значних руйнувань зазнала одна із багатоповерхівок, саме 16 поверховий житловий будинок, де рятувальники разом з усіма службами взаємодії евакуювали людей. Їх було понад 200, Деяких з них були заблоковані в своїх квартирах. На місцях також працювали психологи ДСНС і національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. Діти, які також їм було дуже страшно, і їм на всім надавалася психологічна допомога. Масштабна пожежа була в одному з трьох поверхових житлових будинків, і ми сподівалися про те, що ця ніч пройде для нас без жертв. Але на жаль, через декілька годин ліквідації даної пожежі. Рятувальниками було виявлено ціла двох осіб на третьому поверсі. За попередньою інформацією, це подружжя, чоловік і жінка, які на жаль, цієї страшної ночі загинули від Росії. Внаслідок минулої ракетної атаки до закладу звернулося шість пацієнтів. Два в тяжкому стані. Решта четверо надано амбулаторну допомогу. Характер травм переважно це різані травми та пов'язані з вторинним осколковим орадженням. Один пацієнт з 38 років має відкритий перелом передпліччя. Ще один пацієнт це чоловік 70 років, який має перелом грудного відділу хребта та вивих кульшого суглобу. Всім надається стаціонарна медична допомога. Стан стабильный, заплановано оперативное втручение.